на свете, говорят, крокодила нет страшней. Только он не виноват, у него же нет друзей. Так в одной стране далекой крокодил недобрый жил. Был он очень одинокий, и никто с ним не дружил. Не играют с ним мартышки, и жирафы не играют. Бегемоты, как трусишки, крокодила избегают. Ни слоны, ни львы, ни птицы не желают даже знаться. Как же тут не будешь злиться, если все тебя боятся? Крокодил однажды в среду, чемодан собрав вещей, заявил, что он уедет и найдет себе друзей. На огромном самолете через море и океан к нам на праздник странный кто-то прилетел из дальних стран. Трапу заяц подбегает. Братцы, я его узнал. Крокодила обнимает и ведет на карнавал. А в лесу у пышной елки звери водят хоровод. Лисы, белочки и волки отмечают Новый год. Дед Мороз мешком шагает, всем подарки раздает. Крокодила поздравляет и ему кулек дает. Так на елке новогодней здесь среди лесных зверей крокодил был самый добрый. Добрый, он нашел себе друзей.